А, внюхайте себя токсины, атомы, которые парят в кислороде, которым мы дышим. Это чувствуете? Это же запах мандаринов. А знаете, что это значит? Это значит, что Новый год совсем близко. Да, 2015 год. Даже не верится, что вы дожили до 2015 года. Точнее, еще не дожили, это будет послезавтра. Завтра вообще кайфово будет, да? Э, Накрытый стол, елка, жрачка, елка с этим будет на полу валяться, потому что кот ее прокинет. Если у вас есть кот, то он точно прокинет. Я вам гарантирую. Миллиард процентов из ста. Ладно так. С вами Кавы Споллер. И сегодня, так как Новый год, я решил поделиться своим клёвым новогодним настроением вместе с вами. Итак, я устраиваю барабанные звуки, хотя их нет. Представим, что они есть. Напряжение, барабанные звуки. Воображаемые. в общем так. Будет новогодний конкурс. Да, первый новогодний конкурс. И... Итак, давайте скажу, какой же приз. Или какие же призы? Целых не один приз, а аж три приза. Первое, конечно же, Watch Dogs бесплатно матч, ну там, кто выиграет, конечно же. В матчдопса вы все знают эту игру, довольно популярная игра, там хакер. В общем, вы знаете эту игру, не буду объяснять. Второе, это, конечно же, лицензия, ключ от активации лицензии Майнкрафт, да? Вообще-то мне было был конкурс, значит, лицензии Майнкрафта, ну, выигрался больше один человек, и вы сейчас сможете не только матч-докса, и лицензию выиграть. А третий, конечно же, это будет бонус, секрет. Я его раскрою тогда, победить, ну точнее всем. В итогах конкурсов я скажу, что за третий приз был. Вообще то третий приз очень офигенен, очень клёвый. Я, я бы такое мечтал, хотя оно у меня есть. У меня есть такая возможность. В общем, все будет в итогах конкурса. Итак, давайте же перейдем к правилам. Не спешите переключаться, правила забыли. Первое, подписаться на мой канал. Второе, поставить лайк. И третье, написать комментарий с Новым Годом и свой скайп. Лучше в скобочках, если вы хотите выиграть. Если вы поставите в скобочках, так, если услышали посторонние звуки. Извините, это у нас во дворе петарды взрывают. Вы знаете, за что вот петарды такие маленькие штуки. В общем, честь Нового Года. Хотя честь и Новый Год, они все равно называют петарды. Около моего окна отварили. Ладно. Что, что делать окей так на чем я напомните мне пожалуйста в комментарии даже чуть не надо так ладно вачдокс может сказать что за приставитель нет нет лучше не скажу но он про... я отвечаю что он может самый лучший самый офигенный самый такой а? В общем, да, думаю, я уже слишком съехал с темы. Всем спасибо за просмотр. С вами был Камин Споллер. Всем удачи. Всем пока. А, стоять, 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 стоять. Куда вы же? Куда? Куда вы? Стойте, вы, смотрите это видео? Кто смотрит это видео, кто не успел переключиться, тому повезло. Я скажу третий приз, хорошо? Нет, нет, я передумал. Хорошо. или не передумал? Нет. Что, что? Кот? Кот сама говорит, что? О, о, хорошо, хорошо, думаю, это правильный выбор. Лучше я скажу в итогах конкурса. Так, вам надо. Ха, ха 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 Лайк, подписка обязательно, и в комментариях с Новым годом, и свой скайп. Ран рандомный будет выбор. С Новым годом, друзья!